машинку сделали Mazda CX 5.2.2 турбодизель так что сейчас попробуем проедемся работа стала она намного тише двигатель легче запускаться на педальку она вообще мгновенно отображается вообще раскручивается ну блин бомба по сравнению с тем что было конечно вообще супер сейчас попробуем немножко проедемся кстати, сразу то, которому забросаешь, она хорошо отзывается. Сейчас посмотрим, что она нам Расход немножко адаптируется. На... Блин, отзывается вообще на педаль газа. Вообще супер. Мне очень нравится. Легонечко. Ого! Вжимается все души. О, пищит, Макс, не пристегнулся ты. А то и пищит она? Что, посмотрим, обнулится еще у нас показания топлива. топлива потому что сейчас они там заоблачные. Сейчас она обновится все еще. И будет все отлично. Так что сейчас посмотрим. Сейчас, я, наверное, пристегнусь, потому что будет долго и но обнуляться начинает все Макс, пристегнись колбасится блин ну вот это едет хорошо сейчас мы окна прикроем у нас климат работает во, пускай климат будет работать мы немножко хоть сейчас посмотрим что у нас будет расход с климатом и как она себя будет показывать на педальку отзывается вообще -то легенько легенько вообще приятно очень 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 приятно расход начал падать падает у нас вот дорога очень упал вообще расход вообще, Полосально. В принципе, в принципе, я, в принципе, я очень доволен Отделанной работой. Это просто классно. Машинка супер. Сейчас она слушается вообще. Сколько вот упал, снизу, вперед очень хорошо. Все. Все почистили. почистили. Сажевик почистили. ГР почистили, тросики почистили, все вообще сейчас отзывается. Просто, я бы сказал, то ли И тяга появилась, такая тяга. Блин, сидушки пихаешь, и вообще так, да, падает, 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 падает. Так что, я думаю, что все у нас получилось отлично. Расход еще полностью не адаптировался на ней. он адаптируется. блин, из себя. Вот эта тачка, ребят, реально обалденная мне очень нравится. В принципе, можно звонить владельцу, говорить, что, в принципе, можно собирать машину. Расход опять еще упал. Как вообще. Сейчас она адаптируется немножко. Мы сейчас подключимся лаунчем. Посмотрим по ней все. Проверим вообще не все будет отлично. Бросим, если что-то там не так. И в парковочники. Вещь обалденная. Очень приятно. А с там вообще еще приятно. Да, Макс. Так что все, в принципе, машинка сделана. Сейчас поставим. Скажем, что можно ее забирать.